Сегодня в обзоре холодильник от Nessens. Стильный, удобный и технологичный. Фасад из черного стекла визуально облегчает пространство и устойчив к царапинам. Он легко очищается и отлично вписывается в любой интерьер. Инверторный компрессор работает тихо, всего 41 дБ. Класс А+, экономит электричество, а LED-подсветка мягко загорается при открытии двери. Есть отдельные зоны: Dry Zone для сухих продуктов и Fresh Zone для фруктов и зелени. А ионизация устраняет бактерии и продлевает свежесть. Nessens, когда холодильник не просто хранит, а заботится о каждом продукте и вашем комфорте.